энергии, другой музыки, сливаясь с огнем, дает нам новую возможность. Энергия очищающая, энергия усиливающая, энергия стимулирующая. Огонь из камина медленно выходит за его пределы. Вливаясь в наше тело, обволакивая наше тело. Огонь дает тепло, и тепловая энергия входит внутрь каждой клетки организма. Тепловая энергия огня заполняет атомы нашего биоэлектрического тела. Энергия огня входит внутрь атома, входит внутрь ядра атома, сочетается с кварками, лимфонами, соединяясь с ним. Она соединяет нас с Творцом. Огонь жизни, огонь спокойствия входит в каждую клетку организма. Огонь любви, огонь добра заполняет каждую клетку организма. Музыка добра, любви, музыка спокойствия, сочетание с огнем стимулирует все клетки организма. Клетки становятся сильными, управляемые нами. Клетки становятся еще более чистыми, светлыми, огненно-сильными. Огонь добра, огонь любви заполняет каждый клетку организма. Огонь жизни, огонь музыки остается в каждой клетке организма. Хочется отдыхать, отдыхать. И как информации с этого дня я легко самостоятельно могу брать огонь жизни. Мысленно представив камин. Огонь камина входит по моему желанию, и я управляю этим процессом. Огонь распределяет по всем органам, клеткам. Огонь жизни заполняет стол. Я опускаю его вниз. Огонь жизни заполняет туловище, руки, ноги.
входит внутрь вашего солнечного сплетения. Огонь музыки жизни заполняет солнечное сплетение, заполняет пищеварительную систему, распространяется по всему организму, соединяясь с пищевой энергией, дает силу, усиливает желудок, усиливает кишечник, усиливает печень, слизанку поджелудочную. Огонь жизни распределяется по всему организму. Огонь жизни согревает, огонь жизни расслабляет, огонь жизни успокаивает, огонь жизни поднимается вверх все выше, выше и выше, заполняет головной мозг. Каждая клетка головного мозга успокаивается, улучшается качество связи между левым и правым полушариями мозга. Нервная система становится сильной, спокойной и управляемой. Воспринимается скрип, мелодия скрипки заполняет центр головного мозга, улучшается слух, через центр головного мозга энергия опускается вниз, приятной, мягкой, теплой, нежной волной, заполняет туловище, руки, ноги, их усиливая, успокаивая и закрепляя программу вечной молодости, вечной радости жизни, программу, дающую вам умение жить с радостью, жить творческой жизнью, подвиги покоя, приятный нежный подвиги покоя, закрепляемся, огонь музыки. И эта медитация позволит нам обрести покой, душевный покой, закрепляясь звуками музыки, закрепляясь огнем нашего камина. Новый поток энергии входит внутрь наших рук, на кончиках пальцев рук, открывает мини-центр, мини-чакры, открывает все больше, больше и больше. Музыка и огонь через кончики пальцев рук входят внутрь вашего организма. Руки заполняются до локтей, приятной теплой энергией. Энергия поднимается выше, еще выше,
заполняется предплечье, энергия поднимается еще выше, заполняется плечи. Да, и приятно теплая энергия каминной музыки. Энергия поднимается по шее, отворот, лицо все выше и выше. Лицо разглаживается, кому необходимо помазать. Лицо очищается, клетки начинают светить. Приятно, матовый свет. Всегда лицо будет светиться красивым матовым светом. Всегда будет красивая мина, прекрасная улыбка. С этого дня музыка и покой камин соединяются с вами и будут всегда с вами. Если вы снова пожелаете прочувствовать эту медитацию, пожелаете, закройте перед сном глаза. Необходимо включить музыку, и вы почувствуете огонь камина, создав мысленный огонь камина. Это медитация даст вам приятный покой перед сном. Эта медитация успокоит, уберет ненужные мысли, создаст полную гармонию между вашей душой и телом. С этого дня вы живете красивой, спокойной, гармоничной и радостной жизнью. Музыка вливается и поднимается выше и выше, заполняет вашу голову. Музыка и энергия теплая камина опускается по позвоночнику, все ниже, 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 усиливая позвоночник позвоночника, усиливая глубокие мышцы вокруг позвоночника, усиливая корсет кишки, который будет удерживать позвоночник в нормальном состоянии. Энергия еще больше входит внутрь ваш путь, через кончики пальцев, поднимается все выше, выше и выше, идет по плечам, поднимается по шее, подбородок, лицу все выше, выше и выше, доходит до макушки головы, опускается по затылочной части, все ниже и ниже, и входит внутрь вашего пути, заполняя дыхательную систему и усиливая очищение малатов, останавливая, заполняя сердечно-сосудистую систему, заполняя пищеварительную систему, заполняя мочеполовую систему. Хочется отдыхать. Энергия опускается все ниже и ниже, заполняет наши ноги. Заполняет все вверх и вниз. Организм отдыхает, организм успокаивается, организм отдыхает, организм омолаживается. Отдых и покой, отдых и покой выливается каждую клетку организма,
отдых и покой заполняет каменный крепкий сон. Энергия Творца опускается сверху. Энергия Творца через макушечный центр опускается ниже, заполняет все клетки организма, сливается с энергией камина. Используя молитву, мы улучшаем качество связи между энергиями высшими и энергиями Земли. Молитва ключ откроет дверь мир вечной жизни и победы, познавший мир получит вновь дух чистый, вера и любовь. Отче наш, иже еси на небеси, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесих и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко и мы оставим должникам нашим, и отпусти нас от искушения, и избави нас от лукавого, и от царствия, сила и слава, и ныне и во веки веков. Аминь. Музыка небесный свет Творца очищает боль, усиливает боль, открывает, давая нам все необходимое для полноценной жизни, давая нам ключ к себе, ключ ко Вселенной, давая ключ к огню жизни. Огонь, камин, огненно-золотые потоки Творца, система, настроен для реализации большого глобального проекта, формирования гражданского общества третьего тысячелетия, для формирования цивилизации Золотой век. И каждый из нас уверен в светлом будущем, уверен в том, что мы построим цивилизацию, что мы это умеем, это мы можем. Огонь камина успокаивает, музыка успокаивает. Уважаемый космогуманист, мы вошли в 21 век, век, в котором объединятся все философии, науки, искусство и религия. Век, в котором духовно-информационный поток каждого из вас откроет большой путь, путь в светлое будущее, путь к Творцу, путь к 48 эволюционным цивилизациям. Мысленно произнесите фразу: моя персональная матрица звездная
Сириус 758 игл, Орион 358 обесцветленных. Прошу дать ваши 48 каналов для реализации глобального проекта, для объединения земного огня жизни с вашим вселенским огнем, с вашими формами жизни. Дайте канал, по которому мы сможем получить информацию от нашего персонального рода, ушедшего в Вселенную. Мы сможем получить информацию о новых технологиях жизнеобеспечения. Дайте путь к ангельским чинам, дайте путь к высшим субстанциям, находящимся рядом с Творцом. Аскас великий, мой дорогой учитель, закрепите код 48 эволюционных цивилизаций. Откройте своим ключом для каждого сидящего здесь тот замок со 7 печатями. Откройте вход на уровень всех 48 эволюционных цивилизаций. Колышется сознание, как портьера на ветке у осеннего окна. Открой дверь, планета Наскера, Вернадского, великая страна. Там складу усопших наши души, там материшь, а мы все один. Хоть мы не видим той великой суши, но претерпение чувствуем везде. Она дает нам боль или безволь, она дает нам радость или зло. Мы следом о нее казнимся больно, впадаем в грех и нам не постичь окольными путями тончайший мир энергии иной, пока мы не научимся с мирами на равных быть. Великий разум ты творишь вселенную, творишь миры, галактики, творишь себя и души наши нетленные по образу, подобию тебя. Отче предлаги и Сына и Святых, и Душе Святых, Троицы Святая, и Богородица, Матерь Божия, бесконечно вечный, абсолютный кристалл эволюционной жизни. Закрепите контакт с 48 эволюционными цивилизациями. Отдых и покой каждый из вас сможет создать для себя, для своей семьи, для своего рода персонально, для тех, с кем вы работаете, для ваших пациентов, друзей, для всего города, где вы живете, или поселка, для всей страны, которая вам дала ваш дом в этой жизни, и для всей этой цивилизации. Каждый из вас становится мощным маяком, добрым маяком любви, добра и света. Ибо каждый из вас, являясь золотой элитой мирового сообщества, излучает огненно-золотые потоки фонтан энергии, которые распространяются на тысячи и миллионы километров
входят во все поры жизни, их усиливая, восстанавливая, омолаживая, изменяя генетический код в лучшую сторону. Вы способны работать в любой сфере деятельности. Вы способны создать все условия для нашей цивилизации, убрать с боя все катаклизмы земные, социальные, экономические, политические, а также космические. И вот с этого дня огонь камина, музыки камина, огонь Творца объединились в единое целое в вашей системе организма. Цивилизация находится внутри, между вами, огнем земли и огнем Творца. Великий дух солнца, воздуха, воды, земли, дайте сил. Войдите в каждую клетку организма. С этого дня ваша матрица имеет мощь вселенных. С этого дня ваша матрица легко управляет. И с этого дня, ведя на матричный уровень мышления, вы способны открыть в себе все божественные способности, открыть, направить их на реализацию глобального проекта формирования гражданского общества и цивилизации «Золотой век». Отдых, отдых и покой. Отдых, отдых и покой вливается в каждую клетку организма. Отдых и покой остается в каждой клетке организма. Мы мысленно произносим фразу «Матрица расслабления». Новая матрица очистки и расслабления. На фоне расслабления организм самостоятельно, имея колоссальное количество разных потоков энергии, успокаивается, отдых и покой. В матрицу вводим 10 подматриц от красного цвета по золотой с информацией. Вечная молодость, счастливая, успешная, благополучная и радостная жизнь. Придаем качество огня, теплая, приятная матрица. Вершина матрицы, а матрица это конус, огненно-золотого цвета. Основание конуса матрицы, плазменная энергия, плазм огня, земного огня. Великий дух солнца, расположитесь между огнем жизни, земли и огненно с золотыми потоками Творца на вершине, по центру, как ретранслятор. Соедините нас в единое целое. Потоки музыки успокаивают,
Потоки музыки восстанавливают. Потоки музыки пробуждаются, открываются. Как из нас гениальная способность закрепляет абсолютную веру в Творца, себя, свои силы и возможности, веру в светлое будущее, веру в вечную жизнь, радостную жизнь. Открывает способность силы духа, мысли, мудрость, способность любви к Творцу лично, ко всем формам жизни. Открывает больше способность души. И добро души превращается в абсолютное добро. Совесть души превращается в совесть абсолютную. Открывается шестой уровень мышления, сильного света, превращая интуицию в абсолютную интуицию. Поток опускается вниз из вашей матрицы, открывает пятый другой уровень. Вера, то, что у вас сильная воля. Поток превращаете в абсолютную волю, целеустремленность, систему. Поток опускается ниже, открывается больше. Способность интеллекта, развивая интеллект и превращая его в абсолютный интеллект. Потоки вашей матрицы опускаются ниже и открывает культуру этих источников третьего уровня мышления. С этого дня каждый из вас способен оценить любое искусство, работать в любой сфере искусства. Потоки опускаются еще ниже, открывая трудолюбие для приобретения красивого здорового тела. Потоки опускаются и уходят на первый уровень мышления красного цвета и открывает колоссальную способность любви к родителям, детям, роду, ко всем народам и странам мира. Потоки энергии закрепляют каждого из вас абсолютные, идеальные способности, которые верно сможете использовать на протяжении всей своей жизни со знаком бесконечности, жизни без старости, жизни без усталости, жизни с мощной психоинформационной защитой от всех негативных явлений, от всех негативных влияний. С этого дня медитация у камина. Если пожелаете, вам будет сниться каждую ночь. Достаточно произнести фразу «Матрица медитации у камина». Эта медитация сможет в вашем организме во время ночного сна создать гармонию. Во время сна открыть способности, во время сна нормализовать работу всей системы и, проснувшись утром, вы почувствуете абсолютную радость в жизни.
мысленно произнесем фразу «Матрица. Персональное благодарение Отцу Небесному и Марии. Матрица внутри или под матрицей, благодарение всем пирамидам высшей Творца, до солнечно-земной и наших родителей, благодарение 48 революционной цивилизаций, нашей матушке Земле и огню ее жизни. Пошлите матрицу мира. Глаза откройте, голова чистая, легкая, свежая, ясная.